Рада приветствовать всех любителей вязания. Сегодня я хочу предложить вашему вниманию вот такой красивый эффектный узор, которым связана такая кофточка или джемпер. Узор напоминает ракушки, расположенные друг над друга вертикальными полосами. Такой узор стройнит, очень эффектно смотрится на фигуре. Таким узором можно связать не только джемпер или кофточку, а также любое другое плечевое изделие, кардиган, топ, футболку. Также красиво и эффектно будет смотреться шаль или палантин, выполненные таким узором. Друзья, перед вами схема узора. На схеме указаны только нечетные ряды. Это видно по нумерации. Это лицевые ряды и при поворотном вязании, и при круговом, и они всегда вяжутся справа налево по схеме, по ее обозначениям. Четные ряды на схеме не указаны. При поворотном вязании это изнаночные ряды, которые вяжутся слева направо по рисунку. То есть как смотрят петли. Видим лицевую, вяжем лицевую, видим изнаночную, вяжем изнаночную. Накиды при поворотном вязании в изнаночных рядах провязываем изнаночной петлей. Раппорт узора вверх по вязанию состоит из 16 рядов. Провязав последний изнаночный ряд слева направо, это 16 ряд изнаночный, мы начинаем повторять раппорт узора вверх по вязанию, опять же с 1 по 16 ряд, столько раз вверх по вязанию, сколько необходимо для вашего полотна. Раппорт узора есть и в ряду. Раппорт этого узора состоит из 16 петель, которые постоянно повторяются. 16, 16, 16. Столько раз по 16 петель, сколько вы набрали раппортов. На этой схеме должна быть еще одна петля для симметрии. Она вяжется только один раз в конце лицевого ряда и, соответственно, в начале изнаночного ряда. В первом ряду петля для симметрии. В конце первого лицевого ряда это лицевая петля. Во всех остальных рядах лицевых петля для симметрии в конце ряда это 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном вправо. То есть на этой схеме есть такая особенность провязывания раппортов узора. Первый раппорт узора, начиная с третьего ряда, в третьем, пятом, седьмом, девятом, 11, 13 и 15 лицевых рядах, первый раппорт узора начинается не с 3 петель вместе, а с 2 петель вместе с наклоном влево. То есть в начале ряда первая петля, в начале лицевого 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 лицевых рядов первая петля будет не 3 петли вместе, а 2 петли вместе. А все остальные раппорты, кроме первого раппорта, будут вязаться точно по схеме, то есть начинаться с 3 петель вместе. Это получается от того, что для 3 петель вместе в начале раппорта этих рядов нет соответствия накида. Вот этим 3 петлям должно соответствовать 2 накида. То есть 2 петли убавляем и 2 петли прибавляем. Но здесь этому обозначению соответствует только один накид. Вот этот накид уже относится к следующему раппорту, который мы начинаем с 3 петель вместе. Здесь будет 3 петли вместе, и с 2 сторон будет по 2 накида от этих 3 петель вместе. То есть этот накид уже будет соответствовать 3 петлям вместе следующего раппорта. А здесь получается только
один накид. Вот для этого обозначения. Должно быть 2. Поэтому в начале каждого ряда вот это обозначение в первом раппорте, в начале первого раппорта, мы провязываем не 3 петли вместе, а 2 петли вместе. Соответственно, петля симметрии в конце 3, 5, 7, 9, 11, 13 и 15 рядов будет также 2 петли вместе, но с наклоном вправо. 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Но в первом ряду также будет, как вот здесь начинается ряд с одной лицевой петли, также и петля симметрии будет являться одной лицевой петлей в конце ряда. Соответственно, в изнаночных рядах петли симметрии, 2 петли симметрии с наклоном влево, которые были у нас в конце лицевых рядов, мы их будем провязывать по рисунку просто изнаночной петлей. Такова особенность этой схемы. При вязании по кругу все ряды и нечетные, и четные вяжутся справа налево и являются лицевыми рядами. При этом нечетные ряды 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 вяжутся по условным обозначениям схемы, а четные ряды 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14 и 16 вяжутся по рисунку, то есть как смотрят петли при круговом вязании справа налево вяжем. Накиды при круговом вязании провязываем лицевой петлей. При круговом вязании вот эти петли симметрии, про которые я говорила, они не нужны. То есть мы вяжем рисунок точно по схеме. То есть после маркера начала ряда мы провязываем точно по схеме рисунок в лицевых рядах справа налево. И четные ряды вяжем тоже справа налево по рисунку, как смотрят петли. Для того, чтобы набрать нужное количество петель для вязания этого узора поворотными рядами, ваше количество петель должно делиться на 16 на число петель раппорта. Плюс вы добавляете одну петлю для симметрии узора и плюс добавляете 2 кромочные петли. При вязании по кругу такого узора ваше количество петель для набора должно делиться на 16, быть кратно 16. Петлю для симметрии добавлять не нужно. Кромочные петли также добавлять не нужно, но нужно добавить одну петлю для замыкания петель в круг. При круговом вязании накиды, кстати, провязываются лицевой петлей. Ну, на этом все. Обозначения я покажу, как провязываются при вязании этого узора. То есть вот это значок с циферкой 3, скобка, 3 петли вместе одной лицевой петлей с центральной петлей сверху. Скобки это накиды, вертикальные черточки лицевые петли, горизонтальные черточки изнаночные. Вот такая линия с наклоном влево. Это 2 петли вместе с наклоном влево одной лицевой петлей. Циферки 2 внутри скобки. Это 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном вправо. Схема для провязывания простая, сложных обозначений здесь нет, поэтому подойдет для начинающих любителей вязания. Я связала образец узора. Здесь у меня 2 раппорта узора в ширину и 1 раппорт узора в высоту. Так выглядит изнаночная сторона узора, то есть узор формируется по изнаночной стороне. Лицевая сторона узора выглядит вот так. Тоже интересно и необычно. Если вам больше нравится, как формируется узор по изнаночной стороне, можете использовать ее в своих изделиях. По низу узор формирует легкую волну, которую легко исправить
при помощи пара или совсем убрать, если вы будете начинать изделие вязать с какой-либо планки или резинки. А теперь давайте вместе свяжем образец такого красивого узора. На спице самым обычным классическим способом набора петель я наберу 35 петель. Это 2 раппорта по 16 петель, 32 петли, плюс 1 петля для симметрии, 33 петли, и плюс 2 кромочные петли, 35 петель. Оставляю небольшой хвостик и дальше начинаю наматывать на спицу нить витками. Один виток, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 35 витков сделала, то есть с этого места я буду начинать набирать петли обычным классическим способом вязания. Короткий конец нити отмотанной на большом пальце у меня. Первую петлю я делаю на одну спицу для того, чтобы первая петля не была растянутая. Две петли у меня получается. Далее я буду набирать петли, вот так вставляю во вторую петлю, вторую спицу. И далее набираю петли на 2 спицы, 2 петли. Всего набираю 35 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 12, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 петля. И вот у меня здесь хвостик остался небольшой. Итак, я набрала 35 петель на спице. Одну спицу я вытаскиваю и провязываю подготовительный базовый ряд всеми изнаночными петлями, чтобы выйти на лицевую сторону работы. Первую кромочную я снимаю и все петли до конца ряда провязываю изнаночными петлями. Если вы вяжете классическим способом вязания, вяжите все петли до конца ряда изнаночными классическими петлями. Я вяжу бабушкиным способом вязания петли. При круговом вязании также провяжите один лицевой ряд всеми лицевыми петлями. И затем уже можно приступать к вязанию узора по схеме. Так довязываю весь ряд подготовительный до конца изнаночными петлями. Всего у меня 35 петель. И последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночные бабушкины. Вы провязываете петли, вот так подхватить здесь можно. Вы провязываете кромочные петли так, как вы привыкли. И кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Мы провязали подготовительный ряд всеми изнаночными петлями. Разворачиваем работу
на лицевую сторону. Спустилась петля на лицевую сторону и начинаем провязывать первый лицевой ряд справа налево по схеме. Кромочную петлю снимаем, далее идет лицевая петля, далее идут 6 изнаночных петель, справа налево вяжем, одна, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая изнаночная петля, далее идет лицевая, изнаночная, лицевая, и еще раз 6 изнаночных петель в конце раппорта, одна, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Мы провязали раппорт узора из 16 петель. Раппорты узора между собой будем разделять маркерами. Вешаем маркер. Для того, чтобы не запутаться, начинаем провязывать второй раппорт узора. Лицевая петля, 6 изнаночных, одна, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, лицевая, изнаночная, лицевая и 6 изнаночных петель в конце раппорта, одна, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. В конце ряда после провязывания всех раппортов, если у вас есть еще раппорты, вы вешаете опять же после второго раппорта маркер и начинаете провязывать третий раппорт узора. И так провязываете все ваши раппорты до конца ряда. После последнего раппорта, я после своих 2 раппортов, вешаете маркер и провязываете петлю симметрии. Это лицевая петля в конце первого ряда и кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Мы провязали первый лицевой ряд. Работу разворачиваем на изнаночную сторону и начинаем провязывать второй изнаночный ряд. Мы можем его вязать по рисунку первого ряда слева направо, смотреть на петли, или просто на полотно. Вяжем ту петлю, какую видим. Кромочную петлю снимаем, далее видим вот здесь изнаночную петлю, вот бугорок изнаночной петли, вяжем изнаночную. Это была петля симметрии. В лицевом ряду мы ее провязывали изнаночной петлей. А здесь она у нас лицевой петлей. Здесь она у нас изнаночная. Маркер переснимаем. И далее видим 6 лицевых петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это были 6 изнаночных в первом лицевом ряду. То есть мы вяжем второй изнаночный ряд по рисунку первого ряда слева направо. Но, как я уже сказала, можно не смотреть на схему, а только на полотно. Видим 6 лицевых, косички лицевых петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вяжем 6 лицевых. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далее видим изнаночную петлю. Вот бугорок изнаночной петли. Вяжем изнаночную. Это была лицевая петля в лицевом ряду. Далее видим косичку лицевой петли. Вяжем лицевую. Это была изнаночная в лицевом ряду. Далее видим бугорок изнаночной петли. Вяжем изнаночную. Это была лицевая петля в предыдущем лицевом ряду. И далее видим 6 лицевых петель. Вот косички. Это были 6 изнаночных петель в лицевом ряду. 1,
вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. И видим бугорок изнаночной петли. Это была лицевая петля в первом ряду, лицевом вяжем изнаночную. Маркер переснимаем и провязываем второй раппорт узора. 6 лицевых петель мы здесь видим. Провязываем 6 лицевых, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далее изнаночная, лицевая, бугорок изнаночной петли, изнаночная, все, у меня ниточка запуталась, изнаночная. Далее 6 лицевых петель, которые были 6 изнаночными в лицевом ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И изнаночная петля, которая была лицевой петлей, изнаночная. Кромочная петля, изнаночная, бабушкина петля. Мы провязали второй изнаночный ряд. Работу разворачиваем на лицевую сторону и начинаем провязывать третий лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем. И далее у нас в первом раппорте, начало первого раппорта, будет немножечко другое, не как по схеме, я уже объясняла, только в этом раппорте. А все остальные раппорты провязываете по схеме, как здесь указано. Итак, после кромочной петли в начале первого раппорта, в начале ряда, мы вместо 3 петель вместе с центральной лицевой петлей провязываем 2 петли вместе с наклоном влево. При бабушкином способе вязания я просто провязываю эти петли за задние стенки, 2 вместе. При классическом способе вязания вы сначала должны развернуть эти 2 петли, чтобы правые стенки петель, которые у вас находятся перед спицей, оказались за спицей. То есть вы должны поменять положение ваших петель на бабушкино. Для этого по очереди переснимаем эти 2 петли на правую спицу. Заводим правую спицу слева направо за переднюю стенку петли, как будто хотим провязать лицевую, но не провязываем, а переснимаем петлю. Заводим правую спицу слева направо за переднюю стенку петли, как будто хотим провязать лицевую петлю, но переснимаем, не провязывая. Мы развернули 2 петли, теперь они стали похожи на бабушкины. Правые стенки у них оказались за спицы. Возвращаем эти 2 петли на левую спицу, вводя левую спицу внутрь каждой петли. И теперь провязываем 2 петли вместе, одной лицевой петлей за задние стенки с наклоном влево. Далее идут 5 изнаночных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Лицевая петля, накид, изнаночная петля, накид, лицевая петля и в конце раппорта 5 лицевых петель. 1, 5 изнаночных петель, 1 изнаночная, 2 изнаночная петля, 3, 4, 5 изнаночная петля. Из-за того, что мы по-другому провязывали начало ряда, у нас раппорт немножечко смещается на 1 петлю. Маркер передвигаем на 1 петлю. Вот у нас маркер где, и 1 петля осталась. Теперь маркер будет вот здесь. То есть начало ряда будет теперь за этой петлей. Переснимаем маркер на 1 петлю назад.
начинаем провязывать следующий раппорт узора, но уже по схеме, как здесь обозначено. 3 петли нужно провязать вместе одной лицевой петлей со второй центральной петлей сверху. Я покажу, как это сделать при классическом способе вязания и при бабушкином. Вот первая петля, вторая центральная петля и третья. При классическом способе вязания мы переснимаем первую и вторую петли на правую спицу, при этом меняя их местами. Для этого правую спицу заводим слева направо. Сначала за переднюю стенку второй петли и тут же за переднюю стенку первой петли. Как будто хотим провязать их вместе одной лицевой петлей за передней стенки. Но не провязывая, переснимаем на правую спицу. Теперь у нас вторая центральная петля оказалась впереди, а первая за ней. То есть вторая центральная петля оказалась сверху. Вот она здесь сверху, впереди. Третью петлю провязываем лицевой петлей. На правой спице 2 непровязанные переснятые петли и провязанная. И теперь провязанную петлю мы должны пропустить через 2 непровязанные. То есть по очереди накидываем на провязанную петлю непровязанные петли, подхватывая непровязанную петлю левой спицей слева направо за переднюю стенку и накидываем ее на провязанную. И у нас получились 3 петли вместе с центральной лицевой петлей сверху. Так мы вяжем это обозначение при классическом способе вязания. Немножечко криво, так как я вяжу бабушкины петли. При бабушкином способе вязания 3 петли вместе с центральной второй петлей сверху мы провязываем немного по-другому. Вот перед нами Вот перед нами 3 петли. Первую и вторую петли мы переснимаем на правую спицу, не провязывая, вводя правую спицу внутрь этих петель. Сначала внутрь первой и тут же внутрь второй петли. Не разворачивая, вот так. Переснимаем их на правую спицу. Вот у нас вторая центральная петля. Оказалась крайней. Мы ее спускаем с правой спицы. На левую спицу возвращаем сначала первую петлю, затем подхватываем вторую петлю и, не перекручивая, также возвращаем на правую спицу. И вторая петля у нас оказалась впереди, сверху, а за ней первая петля. То есть мы поменяли местами первую и вторую петли. И теперь провязываем все 3 петли вместе одной лицевой петлей за задние стенки. Правую спицу вводим во все 3 петли сразу, подхватываем рабочую нить и провязываем все 3 петли вместе одной лицевой петлей. И у нас получилась вот такая косичка сверху, красивая. Далее идут 5 изнаночных петель. 1, 2, 3, 4, 5, лицевая петля, накид, изнаночная петля, накид, лицевая петля и 5 изнаночных петель. Провязываем 1 изнаночная, 2, 3, 4, 5. И опять же передвигаем маркер на 1 петлю назад. То есть раппорт у нас будет теперь заканчиваться здесь, после 5 изнаночных петель. Провязали 5 изнаночных петель и после них перевесили маркер. В конце ряда
провязываем петли симметрии. 2 петли симметрии провязываем. Это 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном вправо. При классическом способе вязания вы не разворачиваете петли, сразу провязываете их вместе за передние стенки вот так, с наклоном вправо. Я же вяжу бабушкиными петлями. Правые стенки моих петель находятся за спицей, поэтому я должна поменять положение своих петель на классическое, чтобы их правые стенки оказались перед спицей. И тоже также должна провязать их вместе за передние стенки. Для этого я по очереди переснимаю эти 2 петли на правую спицу, подхватывая каждую петлю сзади работы слева направо за заднюю стенку. И переснимаю петлю. Сзади работы подхватываю правой спицей петлю за заднюю стенку слева направо и переснимаю на правую спицу. Я развернула 2 петли, теперь их положение стало классическим, то есть правые стенки петель оказались перед спицей. Возвращаю эти петли на левую спицу, вводя левую спицу внутрь каждой петли. И теперь провязываю 2 петли вместе одной лицевой петлей за передние стенки с наклоном вот таким красивым вправо. Мы провязали 2 петли симметрии и кромочная петля, изнаночная петля. Работу разворачиваем на изнаночную сторону, 4-й изнаночный ряд. Вяжем по рисунку, то есть ту петлю, какую видим. Кромочную петлю снимаем, далее видим изнаночная, бугорок вот. Это 2 петли вместе были на лицевой стороне. Изнаночная. Далее видим 5 лицевых петель. Это были 5 изнаночных в лицевом ряду. 1, 2, 3, 4. Видим лицевую, вяжем лицевую. Далее видим изнаночную. Вяжем изнаночную. Накид провязываем изнаночной петлей за переднюю стенку чуть туже, чем обычно, чтобы дырочки были аккуратные. Далее вот косичка лицевой петли вяжем лицевую, накид изнаночной петлей. Далее бугорок изнаночной петли, изнаночная. Далее идут вот косички. 5 лицевых петель. Видим лицевую, вяжем лицевую. Провязываем 5 лицевых петель. Далее вот такой большой бугорок. Видим изнаночная петля. Провязываем изнаночную. Маркер переснимаем и начинаем провязывать второй раппорт узора. 5 лицевых. Это были 5 изнаночных в лицевом ряду. Далее изнаночная петля. Накид провязываем изнаночной петлей за переднюю стенку. Далее видим косичку лицевой петли. Вяжем лицевую. Накид изнаночная петля за переднюю стенку. Далее идет изнаночная петля, вот бугорок. Это была лицевая петля в лицевом ряду. Изнаночная. И 5 лицевых петель мы далее видим. Видим лицевые, вяжем лицевые. 1, 2, 3, 4, 5. Это были изнаночные петли в лицевом ряду. И далее такой большой бугорок. Это были 2 петли вместе вот здесь. Вяжем изнаночную. Кромочная петля, изнаночная бабушкина. Мы провязали 4-й изнаночный ряд. Работу разворачиваем на лицевую сторону. 5-й лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем и в начале ряда провязываем вместо 3 петель вместе 2 петли вместе с наклоном влево. Я не разворачивая провязываю вот эти 2 петли вместе за задние стенки при бабушкином способе вязания. Одной лицевой петлей с наклоном влево. Это только так в первом раппорте. Во всех остальных раппортах будем вязать 3 петли вместе.
4 изнаночные петли, лицевая петля, накид, лицевая петля, изнаночная петля, лицевая петля, накид, лицевая петля, 4 изнаночные петли, 1, 2, 3, 4. Маркер передвигаем на 1 петлю назад. Можно вот так просто петельку эту снять, убрать маркер, вернуть и сюда после 4 изнаночных петель переснять маркер. Провязываем следующий раппорт узора. Сейчас уже вяжем по схеме начала раппорта. Начало. Вот 3 петли у нас перед нами. Вот центральная. Здесь косичка уже получилась. Центральная, 2 лицевая петля. Провязываем их 3 вместе. Я вяжу бабочкиным способом вязания эти 3 петли вместе. Переснимаю первую и вторую петли. Спускаю вторую петлю, возвращаю первую. Здесь осторожно, чтобы не спустилась петля. Затем возвращаю на левую спицу вторую петлю. Вот у нас она, 2 петля. Образую здесь такую вертикальную косичку. И провязываю 3 вместе за задние стенки 1 лицевой петлей. Вот косичка получается. Далее 4 изнаночные петли. 1, 2, 3, 4. Лицевая, накид, лицевая. Лицевая, накид, лицевая. Изнаночная петля. Лицевая, накид, лицевая. 4 изнаночные петли. 1, 2, 3, 4. Маркер переснимаем. Можно его не раскрывать, а просто петельку эту пока временно спустить. Маркер переснять на эту петлю назад. То есть теперь маркер после 4 изнаночных петель у нас будет находиться. И петлю эту вернем. Можно просто раскрывать маркер и переснимать на 1 петлю вперед. И теперь провязываем в конце ряда 2 петли симметрии с наклоном вправо. 1 лицевой петлей провязываем эти 2 петли. Я разворачиваю эти петли, так как я вяжу бабочкиным способом вязания, и провязываю их вместе за передние стенки с наклоном вправо. Кромочная петля, изнаночная петля. Мы провязали 5-й лицевой ряд. Вот так уже начинает у нас вырисовываться узор с изнаночной стороны и с лицевой, соответственно, стороны. 6-й изнаночный ряд. Кромочную петлю снимаем, видим изнаночную, вяжем изнаночную, то есть по рисунку вяжем. Переснимаем маркер, видим 4 лицевые петли, то есть на схему можно не смотреть, вязать по рисунку просто ту петлю, какую видим. 4 лицевые, изнаночная, накид провязываем изнаночной петлей, изнаночная, лицевая, изнаночная, накид изнаночной петлей за переднюю стенку, изнаночная, 4 лицевых, видим лицевые, вяжем лицевые, большой бугорок изнаночной петли, изнаночная, маркер переснимаем, провязываем следующий раппорт узора, видим лицевые петли, провязываем лицевые, 1 лицевая, 2, 3, 4, видим изнаночную, вяжем изнаночную, накид изнаночной петлей за переднюю стенку, далее изнаночная, далее видим лицевую, вяжем лицевую, далее видим изнаночную, вяжем изнаночную, накид изнаночной петлей за переднюю стенку, изнаночная, далее вяжем изнаночную, видим лицевую, вяжем лицевую,
еще лицевая, всего 4 лицевых провязываем и изнаночная петля и кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Мы провязали 6-й изнаночный ряд. Работу разворачиваем на лицевую сторону. Провязываем 7-й лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем. В начале ряда, в начале первого раппорта вместо 3 петель вместе провязываем 2 петли вместе с наклоном влево. 2 петли вместе с наклоном влево вместо 3 петель вместе. Далее 3 изнаночные петли. 1, 2, 3. Лицевая, накид. 2 петли вместе, 1 лицевой петлю с наклоном влево. Я за задние стенки провязываю 2 вместе, накид. Изнаночная, накид. 2 петли вместе с наклоном вправо. Разворачиваю 2 петли и провязываю их вместе за передние стенки, накид, лицевая и 3 изнаночные петли. 1, 2, 3. Маркер передвигаем на 1 петлю вперед. Временно спускаем петлю, придерживаем ее, чтобы не убежала. Переснимаем маркер, петлю возвращаем. Провязываем следующий раппорт узора. Сейчас уже мы провязываем все остальные раппорты по схеме. 3 петли вместе. Вот эти 3 петли. Центральная косичка у нас идет. Это 2-я петля ее образует. Первую петлю и вторую переснимаю. Вторую спускаю. Первую возвращаю. И возвращаю. Она немножечко убежала у меня. Вторую петлю. И теперь провязываю 3 петли вместе за задние стенки. Можно вот так расширить, чтобы было удобно провязывать. 1 лицевой петли. Вот косичка здесь у нас получилась. Далее 3 изнаночные петли. 1, 2, 3. Лицевая, накид. 2 петли вместе, 1 лицевой петлей с наклоном влево, накид, изнаночная петля, накид, 2 петли вместе, 1 лицевой петлей с наклоном вправо. Я разворачиваю петли, провязываю за передние стенки 2 вместе, накид, лицевая петля и 3 изнаночные петли. 1, 2, 3. Передвигаем маркер на 1 петлю вперед. И провязываем 2 петли симметрии с наклоном вправо. Я разворачиваю эти петли и провязываю их вместе за передние стенки с наклоном вправо. 1 лицевой петлей. Кромочная петля, изнаночная бабушкина. Мы провязали 7-й ряд лицевой. Работу разворачиваем на изнаночную сторону и провязываем по рисунку 8-й изнаночный ряд. То есть как смотрят петли. Видим изнаночная, вяжем изнаночную. Изнаночная, 3 лицевые. То есть по рисунку. Изнаночная, накид изнаночной петлей за переднюю стенку. Изнаночная, накид изнаночной петлей за переднюю стенку, лицевая, изнаночная петля, накид изнаночной петлей. Далее идет изнаночная петля. Можно проверить себя. Да, здесь идет изнаночная петля. Можно на схему посмотреть.
8 ряд. А здесь у нас была лицевая петля, по-моему. Изнаночная петля. Далее идет изнаночная петля, изнаночная. Просто можно вот так следить и смотреть, чтобы не ошибиться, какая здесь петля, и вязать ее наоборот. Эту петлю изнаночная, если то вяжем лицевую, и наоборот. Далее лицевая, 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 изнаночная. Следующий раппорт провязываем. Лицевая, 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 изнаночная, накид изнаночной петлей за переднюю стенку, далее изнаночная, вот бугорок изнаночной петли, накид изнаночная петля за переднюю стенку, далее лицевая петля, изнаночная петля, далее изнаночная петля, лицевая петля, изнаночная петля, и 3 лицевые петли, 1, 2, 3 и изнаночная петля. Это были 2 петли вместе, изнаночная петля, кромочная петля, изнаночная, бабушкина. Если вот так вот трудно определить, какая это петля, можно следить по схеме. Мы 8 изнаночный ряд вязали по рисунку 7 ряда, слева направо. То есть вяжем наоборот ту петлю, какую видим. Накида изнаночной петлей. Работу разворачиваем на лицевую сторону. Вот так уже у нас начинает вырисовываться красиво узор, ракушки. Слегка такая волнистость проявляется по низу узора, которую легко можно исправить паром, или она совсем исчезнет, если вязать, начинать изделие с какой-либо резиночки или планки. 9 лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем. Вместо 3 петель вместе в начале ряда провязываем 2 петли вместе с наклоном влево. Далее 2 изнаночные, лицевая, накид, лицевая, накид, изнаночная, накид, 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном вправо. Эту петлю я не буду разворачивать, с наклоном вправо, лицевая, накид, девятый лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем и в начале ряда вместо 3 лицевых петель вместе провязываем 2 петли вместе с наклоном влево, 2 петли за задние стенки, затем 2 изнаночные петли, 1, 2, лицевая петля, накид, лицевая, 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном влево, за задние стенки,
накид, изнаночная петля, накид, 2 петли вместе, одной лицевой петлей с наклоном вправо, лицевая петля, накид, лицевая петля, 2 изнаночные петли. Передвигаем маркер на 1 петлю вперед. Временно снимаем петельку, маркер переодеваем и возвращаем петлю. Начинаем провязывать следующий раппорт узора. Сейчас уже все остальные оставшиеся раппорты вяжем точно по схеме. 3 петли вместе, первая, вторая, третья. Вот вторая петля центральная у нас получается, такая косичка здесь. Вместе провязываем. Одной лицевой петлей с центральной петлей сверху. Вот, получается центральная петля сверху, 2 изнаночные петли, лицевая, накид, лицевая, 2 вместе, влево, накид, изнаночная, накид, 2 вместе вправо, лицевая, накид, лицевая, 2 изнаночные петли. Передвигаем маркер на 1 петлю вперед. И провязываем 2 петли симметрии, 2 петли вместе, одной лицевой петлей с наклоном вправо, кромочная петля, изнаночная, бабушкина петля. 10 ряд провязывайте самостоятельно по рисунку, то есть ту петлю, какую видите, такую вяжете. 11 лицевой ряд, кромочную петлю снимаем и далее в начале ряда провязываем 2 петли вместе, одной лицевой петлей с наклоном влево, изнаночная петля, лицевая петля, накид, лицевая петля, накид, 3 петли вместе, одной лицевой петлей, так можно немножечко расширять петли для удобства провязывания, с центральной петлей сверху, центральной петлей сверху, далее накид, изнаночная петля, накид, опять 3 петли вместе с центральной второй петлей сверху, накид придерживаем и провязываем 3 петли вместе с центральной второй петлей сверху, накид, лицевая, накид, лицевая, изнаночная. 13 лицевой ряд, кромочную петлю снимаем, 2 петли вместе с наклоном влево, провязываем только 1 раз в начале ряда вместо 3 петель вместе. Далее идет лицевая петля, накид, изнаночная,
лицевая, накид, 3 петли вместе с центральной второй петлей сверху, далее накид, изнаночная петля, накид, 3 петли вместе с центральной второй петлей сверху, придерживаем спущенную петлю, чтобы она не убежала, возвращаем первую петлю, потом вторую подхватываем петлю, которую спускали, также возвращаем на левую спицу и провязываем 3 петли вместе одной лицевой петлей с центральной второй сверху, далее накид, лицевая, изнаночная петля, накид, лицевая петля, маркер передвигаем на одну петлю вперед. И провязываем второй раппорт узора. Уже теперь с 3 петлями вместе. Все остальные раппорты вяжем. Вот эта центральная вторая петля должна быть сверху. Меняем местами первую и вторую петли и провязываем 3 петли вместе одной лицевой петлей за задние стенки. Далее лицевая, накид, изнаночная, лицевая, накид, 3 петли вместе со второй центральной петлей сверху, накид, изнаночная, накид, 3 петли вместе со второй центральной петлей сверху, меняем местами первую и вторую петли и провязываем 3 петли вместе одной лицевой петлей. Далее идет накид, лицевая петля, изнаночная петля, накид, лицевая петля, и переснимаем маркер, передвигая его на одну петлю назад. В конце ряда провязываем 2 петли симметрии одной лицевой петлей с наклоном вправо. Так можно расширить немножечко, чтобы было удобно провязывать. А потом провязать 2 петли вместе, развернув их за передние стенки с наклоном вправо. И кромочная петля, изнаночная петля бабушкина. Так у нас получается. Работу разворачиваем на изнаночную сторону и самостоятельно провязываем 14 изнаночный ряд по рисунку. Накиды провязываем изнаночной петлей. 15 лицевой ряд. Кромочную петлю снимаем. Вместо 3 петель вместе в начале ряда провязываем 2 петли вместе одной лицевой петлей с наклоном влево за задние стенки, накид, лицевая, изнаночная петля, лицевая, накид, 3 петли вместе с центральной петлей второй сверху,
При бабушкином способе вязания переснимаем первую и вторую петли, вторую спускаем, возвращаем на спицу. Сначала первую петлю, затем подцепляем и возвращаем на левую спицу вторую петлю. Когда мы ее спускаем, нужно следить, чтобы она не убежала. Вот она у меня здесь. Убежала. Затем вторую петлю. И провязываем все 3 петли вместе одной лицевой петлей со второй центральной петлей сверху. Такая косичка получается. Далее идет накид, изнаночная петля, накид, накид, друзья. Далее самостоятельно довяжите 13 ряд лицевой до конца. Затем разверните вязание, провяжите 14 изнаночный ряд по рисунку, затем 15 лицевой ряд и 16 изнаночный ряд по рисунку. Еще раз хочу обратить ваше внимание, что узор формируется на лицевой стороне. Вот это его лицевая сторона. При вязании узора по схеме это изнаночная сторона узора. Изнаночные ряды мы здесь вязали. А вот лицевая сторона, которую мы вязали лицевыми рядами. Если вам больше нравится эта сторона, можете использовать ее в своих изделиях. Мне же больше нравится, как выглядит изнаночная сторона узора. Вот такая легкая, красивая волна идет по низу узора. Можно так оставить. Эту волну очень красиво смотрится. Или слегка ее можно выправить паром. Она не очень заметна, эта волна. И совсем эта волна исчезнет, если вы будете вязать изделия, начиная с резиночки или с планки. На этом у меня все. Желаю всем легких петелек. Вяжите с удовольствием. Спасибо всем большое за лайки, за комментарии, за подписки. До новых встреч. Пока-пока.